Российские войска продолжают вытеснение боевиков в блокированном ими Гудермесе. Говорят, что город могли бы взять довольно быстро, но в спешке нет особой нужды. Вот уже пятый день, как войска восточной группировки федеральных сил полностью заблокировали второй по величине город Чечни Гудермес. Ничего не мешает им войти в город, но пока такого приказа не поступило. Впрочем, военные утверждают, что перед ними не стоит обязательная задача взять Гудермес. Основная цель на пути продвижения группировки – блокирование Грозного с востока. Но идти дальше войска могут только после того, как будет обеспечена безопасность тылов. Зачистки населенных пунктов – обязательный элемент борьбы против партизанской тактики боевиков, которые надеются выждать проход основных сил и наносить удары сзади. До сих пор операции по зачистке проходили эффективно. Но одно дело – зачищать небольшие села и станицы, а другое – крупный город. Но для того, чтобы сейчас произвести зачистку Гудермеса, нужно в пределах 400-600 человек. ОМОН, СОБР, внутренних войск. В Гудермесе готовы признать российскую власть. Известно, что Хаттаб и Басаев пытались превратить его в серьезный очаг сопротивления на пути продвижения российских войск, но встретили отпор местных жителей. Население их не принимает в город. Оно постоянно вытесняет их из школы, из больницы, из того или иного района города. Созданы отряды ополчения, которые наравне с нами выполняют задачу по защите своих населенных пунктов от бандитов. Но у военных есть информация, что руководители местного ополчения, давние враги ваххабитов Сулим Ямадаев и бывший муфти Чечни Ахмед Хаджи Кадыров желают самостоятельно решить задачу вытеснения боевиков из города и силами местного ополчения произвести зачистку. Они считают, что им лучше известно, кто друг, а кто враг законной власти. Так называемый ваххабизм. Это значит по книгам, значит по изречениям пророка. Все это значит про них написано еще до их появления за тысячи лет раньше. Что они за люди? Так и написано, что это люди крови. Куда они не приходят, там проливается кровь. И вот сегодня мы это видим на практике. Я это всегда говорил, что нельзя это допускать, потому что у нас его не было раньше никогда. И наш народ его не примет. Если бы даже не пришла бы Россия, там другие, все равно у нас вот это должно было случиться. По информации военных, в последние дни в город зачистили эмиссары Хаттаба. Случайно это совпадение или нет, но после таких визитов произошло несколько вылазок и диверсий. На фугасе, заложенном на проезжей дороге, подорвался Урал с солдатами на борту. 2 бойцов с неопасными для жизни ранениями после оказания первой медицинской помощи на вертолете отправляют в Моздокский госпиталь. В другом месте группа боевиков попыталась выйти в тыл десантников, но наткнулась на заставу. В течение сегодняшней ночи были попытки проникновения внутрь города со стороны Аргуна. Значит, соответственно, подвергся нападению один из постов нашей части. Была попытка проникновения раньше в город Гудермес, но они всячески пресекаются федеральными силами. Небольшие мобильные группы боевиков периодически пытаются подобраться к Гудермесу со стороны внешнего кольца окружения. Разведка обнаружила их укрепленный пункт неподалеку от селения Октябрьское. По выявленным целям наносят удар боевые вертолеты. Войска восточной группировки готовы продвигаться дальше в сторону Грозного. По мнению командования, вопрос передачи Гудермеса новым органам власти – дело ближайших дней. Абдул Сулейманов, Альберт Магомедов, ОРТ, Восточная группировка федеральных сил. В истории с беженцами из Чечни все больше непонятного. Во-первых, о гуманитарной катастрофе с беженцами говорят только чеченские боевики, а также лидеры движения «Отечество минус вся Россия» и подконтрольные им телеканалы и газеты. Причем термин «гуманитарная катастрофа» был одновременно вброшен ими в игру чуть ли не прежде появления первых беженцев. Во-вторых, Руслан Аушев и лужковско-примаковские пропагандисты не говорят ни слова о том, что беженцам кто-то не позволяет идти в подготовленные для них места на территории той же Чечни или в Ставрополье. Они идут только в Ингушетию, к Аушеву, который показывает их западным наблюдателям. В-третьих, речь идет о 200 тысячах беженцев, но такого количества беженцев никто не видел. Оказывается, примерно одинаковое количество людей входят из Чечни в Ингушетию, а потом уходят назад в Чечню. В-четвертых, давки и скопления людей на границе организуются во время приезда прессы, начальства и западных наблюдателей.
В-пятых, слова о бедствиях и даже о гуманитарной катастрофе никак не вяжутся с условиями жизни самих ингушских элит. Вы видите перед собой не Швейцарию, это Ингушетия. И это одна из сторон игры под названием «гуманитарная катастрофа». Эти дома были построены во время и после войны в Чечне. Вы не видите тут беженцев, и никто не спрашивает, отчего бы их тут не разместить, если мы имеем дело с настоящей гуманитарной катастрофой. Все это позволяет заподозрить скоординированную работу террористов, властей Ингушетии и Лужковско-Примаковской пропагандистской машины. Я не стал бы утверждать, что всех их объединяют общие денежные интересы. Но и это вполне очевидно, что у Лужковско-Примаковского блока и у террористов на территории Чечни сегодня один и тот же враг. Этот враг – российское правительство. Только при ослаблении российского правительства террористы смогут восстановить свой контроль над Чечней. И только при поражении российского правительства Лужковско-Примаковское отечество минус вся Россия сможет получить контроль над Россией. На сегодняшний день мы содержим 15,5 тысяч человек в этих лагерях. Сразу хочу сказать, что у нас есть свободные места еще на 4,5 тысячи. Буквально в течение следующей недели мы готовы, для этого есть все ресурсы и все резервы, развернуть лагеря еще на 30 тысяч. Это итог поездки Шойгу по Северному Кавказу. Вопрос с беженцами сдвинулся с мертвой точки. 2 дня переговоров и встреч дали результат. Первая остановка – Моздок. Здесь короткое совещание с командующим Объединенных войск на Северном Кавказе Казанцевым и главкомом внутренних войск Овчинниковым. Из Моздока Шойгу перелетел в Ингушетию, где его уже ждал президент республики Аушев. Из аэропорта сразу в лагеря мигрантов. Шойгу сам осмотрел, как живут вынужденные переселенцы. Это лагерь «Спутник». Здесь пока около 2000 беженцев. Все уже готово к зиме. Палатки утеплены, стоят печки, работает баня. В лагере много детей. Для них в ближайшие дни откроется школа. Специально для этого привезли 10 палаток. Из лагеря президентский кортеж направился на КПП «Кавказ-1», но журналистов туда не пустили. Нас остановили на блокпосту за несколько километров до пропускного пункта, где уже стояли местные жители и беженцы из Чечни. В руках плакаты с требованием открыть границу для свободного прохода. Ингушская милиция появилась здесь вместе с ними за несколько часов до приезда Шойгу. До этого их здесь не было несколько дней. Блокпост охранял только курский ОМОН. Ингушская милиция появилась часа 2, вот они только стоят вот после обеда. Когда люди собрались, появились лозунги. И это все, наверное, игра на публику. А были до этого ингушская милиция здесь стояла? 1 день, и после этого их 3 суток не было здесь. На КПП мы попали только на следующий день. Никакой толпы здесь уже не было. Пропускной пункт начал работать в 7 утра. И за это время значительную часть очереди смогли пропустить. Теперь здесь за день может пройти от 2 до 3 тысяч человек. Но это не предел. Если понадобится, то пропустят и до 5 тысяч. А очередь разойдется за несколько дней. В основном, я уже говорил, что это достаточно хорошо срежиссированное событие. Кем, мне пока, так сказать, это неизвестно, но после того, как я разобрался, так сказать, большую часть все-таки несогласованность между рядом министерств и ведомств. В том числе и ведомств Ингушетии. По разным данным, в Ингушетии скопилось от 100 до 190 тысяч беженцев. Но все эти цифры приводятся со ссылкой на руководство республики. Реально, картина несколько другая. За вчерашний день разница между пришедшими в Ингушетию и ушедшими обратно составляет 120 человек. То есть вышло больше, чем пришло. Сейчас в Ингушетии проводится подворовая перепись, чтобы установить реальное количество переселенцев. Но уже сейчас ясно, что многие готовы вернуться обратно в Чечню. Для них оборудуют лагеря в зоне безопасности. Сейчас определены уже 17 населенных пунктов, куда они могут возвращаться. Федеральные власти гарантируют им безопасность. А перед МЧС теперь стоит задача подготовиться к зиме и обеспечить 2-недельный резерв продовольствия в местах пропуска людей. Илья Скрябин, Алексей Кочетков, ОРТ, Чечено-Ингушская граница, Владикавказ.